أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Недавно в социальной сети один из богословов написал, что где бы в мире ни возникала смута или война, там кадиани обязательно являются основной причиной их возникновения. По его словам, война между Палестиной и Израилем тоже возникает из-за мусульман Ахмадии. И в конце он объявил законным для всех мусульман убийство мусульман Ахмадии. Говоря коротко, такие обвинения против мусульман Ахмади выдвигались еще с момента возникновения Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Однако мы тысячи раз благодарим Всевышнего Аллаха за то, что Он даровал нам возможность принять имама Махди, мир ему. Имам Махди, мир ему, научил нас тому, чтобы мы терпели и молились, слыша такого рода низкие обвинения в свой адрес. Простые мусульмане, слыша такие обвинения в наш адрес из уст так называемых богословов, верят тому, что мусульмане Ахмади оскорбляют посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и после этого они приходят к такому мнению, что богословы правильно поступают в отношении мусульман Ахмади. Однако эти так называемые богословы выдвигают такие обвинения без каких-либо оснований. Они выдвигают такие обвинения только ради сохранения своих мимбаров. Всевышний Аллах знает лучше, как поступить с ними. Однако наше дело, как я уже упомянул в своей праздничной проповеди, это молиться даже за наших противников. Эти противодействия нашей общине не являются для нас чем-то новым. Они берут свое начало еще со времени Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Эти так называемые богословы обвиняли даже тех людей, которые посещали собрания Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Они боялись того, что люди, услышав Мирзу Сахиба, примут его, и поэтому они всегда уговаривали людей, не только уговаривали, но даже нападали на них, чтобы они ни в коем случае не посещали его собрания. Однако Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, всегда молился за этих людей,
и благодаря его мольбам некоторые из бывших противников принимали Ахмадият. Теперь и мы тоже будем молиться за тех, кто обвиняет нас во всех смутах в мире. Они будут видеть с нашей стороны только любовь, иншаллах. Поэтому мы возносим мольбы за всех людей. Мы молимся за тех, кто причиняет нам вред, только потому, что этому мы получили наставление Хазрата Обетованного Мессии и Махди, мир ему. То есть наши противники оказывают нам противодействие, тоже делается по причине их любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Да, это происходит из-за их недопонимания и является недоразумением. Но мы точно знаем о том, что и они тоже очень сильно любят посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и поэтому мы не должны проклинать их за это. В этой связи Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: «Однажды Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, ездил в Лахор, и я был с ним в этой поездке. В то время я был еще малолетним. Когда он возвращался к себе домой с того или иного собрания, люди бранили его с крыш своих домов и кричали: «Мирза убежал! Мирза убежал!» Наверное, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, покидал те собрания, где существовала опасность возникновения смуты, и, скорее всего, поэтому они кричали: «Мирза убежал! Мирза убежал!» Я видел также одного пожилого человека с обрубком руки, и я видел, как он смазывал куркумой свой обрубок руки. И он тоже, хлопая своей здоровой рукой по обрубку своей второй руки, громко кричал: «Мирза убежал! Мирза убежал!» Я был сильно удивлен тем, почему он, будучи в таком пожилом возрасте, говорит такие слова. Наверное, он говорил так по причине подстрекательства так называемых богословов. Они слепо подчинялись богословам, не зная даже сути дела. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, также написал: «Однажды Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, был на базаре, и кто-то сильно толкнул его сзади, и он упал. В другом повествовании написано, что он не упал, а споткнулся. Люди бросали в него камнями, так что противодействия были очень сильными. Естественно, что и его последователи были разгневаны из-за этих действий противников. И в этих обстоятельствах Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, получил откровение». Хазур поясняет: «Насколько я знаю, это были стихи Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, но Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, что это было откровение».
Оно гласило: «О мой посланник, отнесись хорошо к этим людям. Они бранят и нападают на тебя по причине их любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они делают все это по недоразумению, и поэтому ты не должен проклинать их». Эти люди так сильно ненавидят нас, что, по их словам, пить чай в доме мусульман Ахмади хуже распития вина. Далее Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: «Если бы они знали о том, как сильно любит посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, они сразу же припали к его ногам». Они оказывают нам такое сильное противодействие только по причине своей уверенности в том, что мы являемся противниками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Эти люди оказывают противодействие мне, Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, и членам нашей общины. Однако члены нашей общины должны помнить о том, что эти люди все же являются нашими братьями, несмотря на их недопонимание. Поэтому мы должны знать причину их противодействия и молиться за них. Когда они узнают о том, как сильно мы любим посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и что мы не являемся его врагами, то вместо того, чтобы убивать нас, они будут готовы пожертвовать за нас своей жизнью. Одним словом, если мы будем возносить мольбы за наших противников, то они в конце концов полюбят нас и уверуют в обетованного Мессию, мир ему. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, в этой связи написал: Маульви Абдуль-Карим написал: «Я жил на 2 этаже, а Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, на 1. Однажды ночью я услышал его рыдания, и они были подобны рыданиям женщины, у которой начались родовые схватки. Я прислушался и услышал, как он возносил мольбы со словами: «О Аллах! Сейчас свирепствует чума, и люди умирают. Если все они умрут, то кто будет веровать в Тебя?» В другом повествовании говорится, что Маульви Абдуль-Карим жил в комнате, которая находилась рядом с комнатой Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Посмотрите, ведь чума была знамением, о которой пророчествовал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако, когда эта чума распространилась, то перед Всевышним Аллахом рыдал тот,
ради проявления истинности которого она и возникла. При этом он молился словами: «О Аллах, кто уверует в Тебя, если все люди умрут?» Он возносил мольбы за них. Он не проклинал тех, кто оказывал ему противодействие, потому что если бы он проклял их всех, то все они бы умерли из-за принятия его молитв Всевышним Аллахом. Ахмадият возник ради спасения мусульман и ради сохранения их чести. Как мы можем проклинать тех, кого мы должны довести до высокого уровня духовности? Всевышний Аллах проявляет большую ревность, чем вы. Поэтому Всевышний Аллах в своем откровении, обращаясь к Хазрату обетованному Мессии, мир ему, изрек: «О пророк, относись к ним хорошо, поскольку и они притязают на любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Однажды Хазрат обетованный Мессия, мир ему, находился в городе Бхера, и Всевышний Аллах, обратившись к нему, изрек: «Обратись к своему сердцу, оно не должно отнестись с сочувствием к твоим противникам. Оно должно отнестись к ним хорошо, и оно не должно проклинать их. Эти люди оказывают тебе противодействие по причине своей любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Да, мы знаем, что среди наших противников есть группа людей, которым все о нас известно, но они все равно противодействуют нам. Однако большинство людей пребывает в их сетях, и они оказывают нам противодействие из-за любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда они узнают о том, насколько сильно мы любим посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, иншаллах, они станут помогать нам, поскольку недоразумения не могут продолжаться вечно. Один английский писатель написал: «Вы можете обманывать мир несколько дней, но вы не сможете обманывать его вечно, поскольку истина, хоть и медленно, раскроется сама по себе». Да, существует малое количество людей, которых можно обманывать вечно. Сегодня Ахмадият распространяется стремительно, и среди принявших Ахмадият есть и наши бывшие противники. Сначала они были нашими ярыми противниками, но теперь они сами приняли Ахмадият. Многие люди написали, что когда им было предложено молиться и изучать ахмадийскую литературу, то после молитв и изучения для многих из них была раскрыта истина. Теперь они пишут о том, что они хотят принести свой обет верности. Такое происходило и в период Хазрата обетованного реформатора, и в период других халифов обетованного Мессии, и сегодня происходит то же самое.
Если сегодня противники из числа так называемых богословов говорят в наш адрес такие слова, то они невольно становятся нашими проповедниками. Они доносят весть об Ахмадияте до тех, до кого мы не смогли ее донести. Получается, что они как бы служат нам. Мы возносим мольбы и за них тоже. Пусть Всевышний Аллах дарует им разум. Мы должны молиться и за простых мусульман. Нужно молиться о том, чтобы Всевышний Аллах спас их от сетей так называемых богословов. Одним словом, наши противники приносят нам и пользу. Благодаря им наше послание доходит до тех мест, до которых мы еще не добрались. После этого их последователи связываются с нами и просят дать им как можно больше информации об Ахмадияте. Для нас самым главным является терпение и мольба. И это лучший способ. Иншаллах, Всевышний Аллах посредством этого дарует нам успех. Мы должны с чистым сердцем молиться за всех мусульман. Мы должны молиться за них, чтобы Всевышний Аллах раскрыл им глаза и даровал им возможность принять имама времени. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر